вся композиция цветовая получилась, на мой взгляд, очень крутая. В этой ТВ-зоне мы используем материалы с разными структурами, как древесная, так и однотонная. На нижнем уровне у нас находятся ящики. Установили кабель-канал для того, чтобы было легко и удобно подключать разные бытовые приборы, например, как здесь Яндекс-станция. Сама стеновая панель выполнена многослойно и со сложным конструктивом для того, чтобы можно было установить встроенную подсветку. Также мы не любим легких задач, и заказчик как раз такую нам задачу